ни звука, ни движения, ни света, подобно тому. И вот однажды разум не может вообразить и мысленно того, как проявилось все по воле Божьей из ничего. Все сотворено, то, что мы не видим, и то, что видим, не могу никак. Да будет так, сказал тогда Всевышний, так стало так. Вдруг разнялись небеса, как свиток, и миллионы звезд зажглись в тот час. Блеснуло солнце, как горячий свиток, и все для нас. Земля, как шар огромный, завертелся. Вокруг оси невидимой своей, дыря зеленых трав, лесов поделся, и синь морей, и рыбы в чистых водах заплескались. Запел громко гвоздик тихой, и снежной пеленою покрылись вершины гор. Ни слов, ни времени не хватит просто, чтобы вместить в объемы этих строк все, что когда-то человека создал великий Бог. И звезды, слившись пение воедино, не отводили от земли свой взгляд, ведь был столб восхитительным и дивным Эдемский сад. Не умолкая, звезды восхищались, и так свободны Ева и Адам. Создателем своим в саду общались, так было там. Вдруг все звезды замолчали разом, раздался вздох печально и хрипнул. И свое сердце, человек и разум, дал грехом. С тех пор, то, возможно, звезды и их пили, так думать о ней, о ней. И да, мы не скорбели, там мы жили. А может, стал между землей и небом грех плотной стеной в тот самый день, что голос звезд уж слышен больше не был для всех людей. С тех пор копились в мире грех и злоба. Но на Всевышний день возлюбил, что именно на землю с Мессией Сыном Сын послан был. Сын стал счастливиться он с Богом, Сын это знал и сделал правый шаг. Да будет все, Отец, по Твоей воле, да будет так. В ту ночь твой прямый день из-под небеса. То самое утро ставил ночи на, и куя звезды пели свои песни, и было так. Не умолкали ангельские хоры, минуту и длительную тур, и на этом тоже не гарантировали, и ладно, что и помню.